Так, значит, смотрите, друзья. Показываю вам. Вот видите, посадочное место, где подшипник садится на этом шкворе, на подшипнике. Видите вот эти места? Такие как полоски. Вот скажем, в моем случае, в этом году я сюда вовремя залез. Они еще более-менее гладенькие. Но через время вот эти вот рисочки, видите, которые вы видите, от роликов, они становятся как шестеренка. Это повод того, о чем я вам говорю, что ни в коем случае не ставьте себе шкварня на подшипниках. Будет вот такой пиздец. Видите? Завод же ж не дураки, не просто придумали сферические вот такие шкварня. Видите? Они, во-первых, меняются легко. Вытащил, втулочку вставил и все. А ходят они, ребята, вот эти шкварня, в 25 раз дольше, чем вот эти. Вот эти можно практически каждый год менять. А вот эти можно менять, если шприцевать и вовремя все делать, их можно менять раз в 5 лет минимум. И вот эта сама запчасть, вот это вот она называется шаровая опора, она очень, даже очень, ребята, не дешевая. Это дорогая запчасть. Вот, я очень рад, то что эти долбоебы, которые вваривали сюда, видите, ну видно, что это свежак, что это, ну, сами люди лепили, что они не обварили здесь внутри. Потому что если бы они обварили здесь внутри, это был бы полный пиздец. Вот тогда бы я ничего не сделал. А так, как говорится, они только, видите, сверху обварили. Пытались тут, видите, болгарочкой зачухали, чтобы красиво, ровно было. Но смысла в этом нету, потому что, видите, здесь такая конус, фаска такая снята. То есть вы его вставляете вот так, видите, обварили по кругу и все. Сейчас я это все срежу и вварю вот эти новые седла под шкварня сферические. Значит, смотрите, сложного ничего нету, объясню почему. Косо вы не приварите. То, что там многие в интернете рассказывают, приспособы, ровно, штырь как-то там вставляют, гайками отмеряют, стягивают. Может, кто-то перестраховывается и делает это правильно. Но смотрите, вот это место, у него толщина тут сантиметр. Что тут? Видите, что тут? Видите, какое толстое место? И вот в этом седле, видите, тоже тут миллиметров 14 вот эта высота. Вот, она сделана для того, чтобы можно было, допустим, если, к примеру, заводские вот такие испорченные, чтобы их можно было срезать и вставить новые. И завод, я видел, в некоторых случаях делает на 5 прихваток, то есть точками вот эти седла. А есть просто по кругу так обваривают, и все, и то не до конца. Колечко так полумесяцем с одной стороны проваривают и с другой стороны. Вот, может кто-то там на заводе сплошняком на какой-то смене это делал. Но вот так завод болгаркой никогда не зачищал. Это самопал, это кто-то сделал сам. Вот, и сейчас это дело все я буду исправлять. То есть я посрезаю, поставлю вот эти втулочки и посмотрю, как оно получится у меня. Я думаю, что получится. По крайней мере, я буду стараться. Вот, и верну назад на заводские настройки, как говорится, свою шаровую опору. Так, пошел я, значит, срезать. Значит, смотрите, друзья, аккуратненько я это все дело зажал. Ставил вовнутрь тряпочку, чтобы меньше мусора от болгарки попадало. Аккуратненько с краешку по месту сварки, где эти уникальные ингредиенты приварили. Я аккуратненько по сварочке прохожусь вот так вот болгарочкой по кругу. Отрежу, вытащу и покажу вам дальше. Значит, смотрите, друзья, аккуратненько прошелся вокруг сварочки, видите, по сварочному шву. Беру сейчас молоточек, маленький, смотрите, видите, и аккуратно отсюда вот внутри, оп, все, выпало. Смотрите, видите, это сейчас я аккуратненько все дело болгарочкой толстым камнем выровняю в зеркало, чтобы оно тут ровненько было. Дальше берется вот этот, смотрите, как оно плотно, видите, входит. Оно не болтается. Я вот чуть-чуть сунул, видите, я шатаю, оно уже не болтается.
вставляется. И вот по этой фазочке можно на точечке приварить и все. И даже сплошняком можно не варить. Видите? И будет новая заводская, скажем так, шаровая опора. Вот. Поэтому я вам скажу, что не бойтесь ремонтировать свои автомобили. Потому что вам ваши автомобили ремонтируют слесаря, которые сделаны из такого же мяса и крови, как и вы. Обычные люди. Просто у которых есть какое-то понятие, знание и какой-то инструмент. Если у вас есть руки, которые не из жопы растут, и есть, скажем так, немножко материала, вот, инструмента какого-то, и приблизительно в гараже, вот приблизительно вот как у меня вообще, видите, это деревенский маленький гараж. Но я переехал в деревню. Вот, я в деревне сейчас живу, это багажник, который я делаю. Багажник сейчас не могу поставить, потому что помощника нету, который бы мне его помог поднять. Вот, и пока помощник мой занят, вот, я решил сделать ту работу, которую я могу сделать сам. То есть, срезать вот это ебаное очко на подшипниках и поставить вот такие сферы и вернуть свой автомобиль в те настройки заводские, в которых он должен быть, видите? А тут подшипник, видите? Это я сейчас тоже буду срезать. А вот такая красота у меня потом получится. Вот сейчас я это все обточу. Вот, и покажу вам свой результат работы. Значит, смотрите, результат моей работы. По сварочному месту, видите, подрезал и аккуратненько с внутренней стороны выбил. Сейчас вот эти вот места тут, если вот так вот в торец посмотреть, есть небольшие полмиллиметра, видите? Это я сейчас толстым камнем шлифовочным выровняю, чтобы получилась сфера. Вот. И в эти места, вот, вварю вот эти седла под шкварня. Еще раз говорю, друзья, будете себе такое делать, ремонтировать, не бойтесь сюда лезть. Это делают люди. Все, что сделано человеком, все делается, все переделывается, все ремонтируется. На заводе так же само. Завод станком дырку просверлил, вставил сюда эти седла и обварил. Но только на заводе это делает станок, а в гараже можно это сделать руками. Смотрите. Я решил делать сразу не две стороны, а по одной стороне. Вдруг что-то пойдет не так, вдруг тут было бы обварено с внутренней стороны. Ну, видите, все, скажем так, обошлось. Вот, поэтому буду стараться отремонтировать, сделать так, как оно должно быть. Погнали дальше. Значит, смотрите, друзья, еще есть очень один важный момент. Вот, если будете это делать вы или кто-то там из ваших друзей вам будет помогать, товарищи делать, вот. Очень один важный момент, на который стоит обратить внимание. Хочу вам его показать. Значит, смотрите. Вот это место, которое вы срезали болгаркой, как я вам показал только что. Вы по кругу обошлись, выбили с внутренней стороны молоточком этот посадочное место. Это седло под шкворень. Главное, когда будете срезать, смотрите, на этой шаровой опоре, вот тут есть такой заводской упорчик. Внутреннее как бы как колечко, видите? Когда вы будете вот так болгаркой срезать, близко болгарку не держите к самой шаровой опоре. Для чего? Вы по кругу выше чуть-чуть, когда возьмете вот по сварочному шву, вот как я это сделал, видите? Вот обрежете, выбьете, и у вас появится вот эта вот кромочка внутренняя. Вот это тот упор, когда вы вставляете седло, он упирается в этот упор. А вот эту сварку, видите, вокруг, вот эту сварку, это вы можете смело обрезать. Вот. То есть болгарочка ее зачистили, даже если вы вот тут черканете где-то вот тут во внутренней части этот поворотный кулак, с ним ничего не будет, оно никакой роли ни на что не сыграет. Главное вот это место, то есть это высота втулочки, втулочки седла, которая сюда сядет. На это нужно обратить внимание. Вот у меня что с одной стороны она есть, смотрите. Вот я шаровую перевернул. Видите, и с другой стороны есть, то есть сварку по бокам вы срезаете, а вот эту вот высоту, вот эту втулочку вы не трогаете. Это упор. Упор для вашего седла шкварня. Так что на это стоит обратить внимание. Давайте, я пошел дальше работать. Смотрите, значит, забил я только что эти седла.
Вот они вот так красиво смотрятся. Кстати, видите, даже дырочки, отверстия совпадают. Возможно, может, это и сделано для того, как я видел где-то в одном из видео, где человек их тоже менял, и он их стянул, вставил такую, значит, спицу, и гайками стянул, я так понимаю, чтобы когда будет обваривать, чтобы они не вылезли. Ну, у меня они плотно стали, вот, я ничего стягивать не буду, они стоят за подлицо, они стоят на высоте, они не перекошенные, потому что вот это место толстое, и когда ты вставляешь это седло, оно не даст не так стать, не вот так стать, оно четко как запрессовывается, понимаете, как палец вот, ну, в свое место. Все, по-другому они не криво они не станут. Самое главное соблюдать вот эту высоту, которую я вам показывал. И тогда будет все супер. Вот смотрите, вот так выглядит новая шаровая, смотрите, по оси, если смотреть, она просто идеально, ровненькая, классная. И вот эти места теперь, видите, где вот эта фазочка снято. Просто вот так вот по кругу, вот так 5 точек, ну 6 точек хороших поставить, и все. Их никуда не вырвет, с ними ничего не будет, с ними ничего не произойдет. Будет работать в них только вот так шкворень, все. Их достаточно поставить на точки. Не обязательно их обваривать, как эти долбоебы до меня сделали. Обварили вот это, сука, все по кругу. Ублюдки, сука, тупые. Все, пожалуйста, смотрите. Все красиво, ровненько, классно. Дай бог, чтобы у меня с той стороны так идеально все хорошо получилось. Смотрите. Они стоят четко на своих местах. Так что, друзья, я вам скажу честно, не бойтесь этого делать. У вас все получится, если вы хотите это сделать. Так же самое, кстати, я хотел вам рассказать. Вот на вот этом автомобиле, на УАЗе, на Хантере. Стоят вот такие чашки тоже. Вот, но этот данный автомобиль, он используется, Хантер, на оффроаде. Вот он, как говорится, ездит на все бабки. Вот. Так вот, я заметил, что там даже внутри вот этих чашек, если вы вовремя не будете менять шкварня, появляются вот эти выработки. Вот. И дальше, получается, шарик, вот этот шкворень сферический, да, он начинает тереть вот это седло. Вот. И через время придется, как бы, я думаю, на этом Хантере, на вот этом сером, придется такой же самый ремонт производить вот этой шаровой опоры. То есть так же само обрезать вот эту сварку, вот, вставлять вот эти ремкомплекты новенькие, и будет все хорошо и шикарно. Вот. Я, честно вам скажу, я настолько доволен сейчас в данный момент, потому что когда я узнал, что у меня в моей шаровой опоре какие-то мудаки сделали вот эти вот шкварня на подшипниках, я сильно был расстроен, а плюс еще и как узнал, что у меня руль начал закусывать щелчками, когда я начал их менять первый раз, второй раз, вот я просто не мог найти вот эти вот седла. Вот, ну, седла я нашел, это мне товарищ, я повторюсь, еще раз привез, это не я их лично нашел. Он мне их привез полностью, и седла, и смазки, и шкварня, полностью все. То есть мне никуда в магазин уже не надо бежать, чтобы сегодня там поменять что-то. У меня абсолютно все для этого есть. Вот, и меня настолько сейчас душа радуется, что я сделал, что я вернул это на заводской уровень, так как оно должно быть сделано на заводе. Поэтому, друзья, я вам честно скажу, от чистого сердца, никого не слушайте, не будьте немножко тупорылыми, не упирайтесь своими рогами, если они у вас есть, в эти шкварня с подшипниками. А я вот все равно поставлю со шкварня на подшипниках, они будут лучше. Друзья, не будут они лучше. Поверьте мне на слово, я говорю вам на своем опыте. Вот. Вот так это шаровая выглядит. А стоит это шаровая, друзья, практически 200 баксов. Вот и подумайте, стоит оно, надо оно вам переходить на эти шкварня с подшипниками или нет. Во-первых, то, что сама шаровая стоит 200 баксов, плюс сам набор. Ну, набор там недорогой, набор стоит где-то там в районе $25. И плюс автослесаря, которые вам будут это переделывать, это тоже не возьмут бабок, это все считается. А сделают они вам все равно
хуёво, потому что шкварня на подшипниках не ходят. У вас просто кусками начнет потом жрать резину, а вы будете думать, от чего же ее кусками жрет? А кусками жрет, ребята, машину от того, что вы ставите шкварня на подшипниках. Так что смотрите, как это выглядит. Вот так оно должно быть по заводу. И не делайте других ошибок, не принимайте, блядь, дурные решения, не переходите ни в коем случае на шкварня на подшипниках.